доктор Боболев, эксперт МакМах, доктор медицинских наук, пневмонии при застойной сердечной недостаточности. Пожалуйста. Глубоко уважаемые коллеги, распространенность синдрома сердечной недостаточности в мире достаточно широка. По данным различных эпидемиологических исследований, выявляемость данного синдрома колеблется достаточно в обширных пределах. При этом вариабельность полученных результатов определяется не столько динамикой данного показателя во времени, сколько различными подходами к критериям диагноза сердечной недостаточности и дизайном самих исследований. Тем не менее, в развитых странах распространенность синдрома сердечной недостаточности составляет 1-2% популяции и приближается к 5-15 случаям на 1000 человека лет. Гендерные различия по данному показателю незначительны, но тем не менее у мужчин данный синдром встречается несколько чаще. К сожалению, до настоящего времени прогноз у данной субпопуляции больных остается неблагоприятным. Несмотря на широкое применение стандартов современной фармакотерапии и внедрение в рутинную практику методов интервенционной кардиологии, летальность у данной категории больных остается высокая. Особенно важным является повышение данного показателя прямо пропорционально сроку продолжительности жизни пациента от момента верификации диагноза. Так, в течение года данный показатель летальности колеблется от 11 до 43%, в течение последующих 2 лет от 21 до 49%, в течение 5 лет от верификации диагноза ХСН умирает от 41 до 65% больных и через 10 лет более 80%. Сочетание сердечной недостаточности и внебольничной пневмонии является крайне неблагоприятным фактором, отягощающим течение обоих заболеваний, особенно у пациентов пожилого и старческого возраста. При этом сердечная недостаточность является, пожалуй, наиболее распространенным коморбидным состоянием, ассоциированным с течением пневмонии, и превосходит по выявляемости Хоббл, заболевания почек, печени, цереброваскулярные и неопластические патологии. Хроническая сердечная недостаточность является независимым фактором, ухудшающим прогноз у пациентов с пневмонией. Данный факт подтверждается включением хронической сердечной недостаточности в различные диагностические шкалы. Наиболее известной является шкала Порт, которая была разработана для оценки класса риска неблагоприятного исхода внебольничной пневмонии и решения вопроса о выборе места лечения пациента, амбулаторно или стационарно. Данная шкала включает определение 20 характеристик демографических, анамнестических, клинических и лабораторных, важной частью которых является оценка сопутствующих заболеваний, к которым относятся злокачественного образования, заболевания печени, цереброваскулярные заболевания, заболевания почек и как раз застойная сердечная недостаточность. Включение любой характеристики в итоговый балл по данной шкале повышает класс риска данного пациента и увеличивает вероятность благоприятного исхода пневмонии. Течение внебольничной пневмонии может быть ассоциировано с развитием кардиоваскулярных осложнений. При этом манифестация впервые возникшей сердечной недостаточности и декомпенсация длительно существующей хронической недостаточности кровообращения занимают здесь лидирующие позиции, превосходя по частоте выявления аритмии, нестабильность на кардиоинфаркт миокарда. Следует понимать, что развитие и манифестация данных осложнений может возникать в любое время и на любом этапе течения основного заболевания, как во время госпитализации в стационар, так и через несколько недель и даже месяцев после выписки. Возникновение любых сердечно-сосудистых событий, ассоциированных с внебольничной пневмонией на любом этапе развития заболевания, как правило, значительно ухудшает прогноз данного пациента и повышает риск неблагоприятного исхода. Диагностика внебольничной пневмонии у пациентов с хронической сердечной недостаточностью сопровождается рядом объективных трудностей. Особенно справедливым это утверждение можно считать для клинического этапа алгоритма дифференциальной диагностики.
Следует помнить, что типичные для хронической сердечной недостаточности симптомы, такие как одышка при нагрузке или в покое, утомляемость, слабость, тахикардия, тахипноя, хрипы, выявляемые при аскультации легких, признаки скопления жидкости в плевральной полости могут быть ассоциированы также и с течением внебольничной пневмонии. Следует помнить, что у пациентов пожилого и старческого возраста клиническая картина внебольничной пневмонии значительно вариабельна и может изменяться от типичной манифестной до атипичной стертой. Распространенность и вариабельность основных пневмонических жалоб представлена на данном слайде. И эти данные сильно варьируют у разных авторов. Кроме того, следует помнить о том, что клиническая картина внебольничной пневмонии у пожилых людей может включать внелегочные проявления, такие как диарея, тошнота, рвота. Заболевание может манифестировать нарушение психического статуса, таких как спутанность сознания, его отсутствие, делирии. По данным некоторых авторов, вот эти атипичные симптомы внебольничной пневмонии встречаются практически у половины людей пожилого и старческого возраста, тогда как типичная триада симптомов внебольничной пневмонии, включающая кашель, одышку и лихорадку, регистрируется не более чем у трети больных. В недавнем исследовании, проведенном НИИ антимикробной химиотерапии, включавшем 70 пациентов с декомпенсацией хронической сердечной недостаточностью и предположительным диагнозом внебольничной пневмонии, после верификации диагноза методом мультиспиральной компьютерной томографии было показано отсутствие статистически значимых различий по основным клиническим характеристикам в обеих группах, за исключением температуры тела. Данное исследование свидетельствует и подтверждает низкую информативность клинического этапа дифференциальной диагностики в пневмонии у данной категории больных. Самой, пожалуй, сложной в интерпретации жалобы у этих пациентов следует считать одышку. Данный факт подтверждает исследование, которое включало более 1500 пациентов и было направлено на дифференциальную диагностику внебольничной пневмонии и других заболеваний у пациентов, госпитализированных в отделение неотложной терапии с внезапно возникшей одышкой. Так, на начальном этапе удельный вес внебольничной пневмонии как наиболее вероятного клинического диагноза из всех других возможных причин остро возникшей одышки составил около 30%. Тогда как после окончательной верификации диагноза данный показатель резко уменьшился до 6,8% и значительно уступил сердечной недостаточности, удельный вес которой в конечном счете составил 34,6%. Таким образом, трудности верификации, клинической верификации внебольничной пневмонии у пациентов с хронической сердечной недостаточностью могут быть обусловлены как гипердиагностикой, связанной с некорректной интерпретацией значимости респираторных и кардиальных симптомов, так и с гиподиагностикой, обусловленной атипичной клинической картиной пневмонии. Несмотря на многообразие диагностических тестов, этиологическая верификация внебольничной пневмонии по-прежнему остается актуальной проблемой. Даже в перспективных исследованиях, основной целью которых была верификация возбудителя инфекции нижних дыхательных путей у пожилых лиц всеми возможными и доступными микробиологическими методами, выявление вероятных и возможных возбудителей не превышало 30-40% случаев. Столь низкий уровень этиологической диагностики у данной категории пациентов обусловлен в том числе возрастными клинико-анатомическими особенностями дыхательной системы пожилых больных, а именно угнетением кашлевого рефлекса и недостатком механизмов экспекторации мокроты. Кроме того, объективные трудности микробиологической верификации диагноза у пожилых пациентов обусловлены высокой вероятностью бактериальной колонизации ротоглотки и невозможностью использовать в рутинной практике инвазивных диагностических методов, таких как оптоволоконная бронхоскопия с защищенной браш-биопсией и бронхоалвеолярный лаваж. При этом следует знать, что
достоверного влияния хронической сердечной недостаточности, в отличие от некоторых других коморбидных состояний, на этиологию внебольничной пневмонии не выявлено. Поэтому с определенной долей вероятности мы можем экстраполировать результаты исследований, проведенных у пациентов пожилого возраста, на популяцию больных с хронической сердечной недостаточностью. Удельный вес различных возбудителей внебольничной пневмонии у пациентов старших возрастных групп, по данным разных авторов, чрезвычайно вариабелен. Но более вероятно, этот факт обусловлен дизайном исследований и набором доступных микробиологических тестов. Тем не менее, общие тенденции в распределении возбудителей спектра типичных микроорганизмов остаются неизменными. Наиболее часто идентифицируется пневмококк, выявляемость которого колеблется от 18 до 66%. Остальные микроорганизмы идентифицируются реже, особенно это касается атипичных возбудителей. В исследовании, о котором уже упоминалось выше, была проведена этиологическая верификация диагноза внебольничной пневмонии у 30 пациентов с декомпенсацией хронической сердечной недостаточности. Успешно данная верификация была выполнена у 60% больных. При этом наиболее часто выявлялся, как и по данным литературы, пневмококк. Также была идентифицирована гемофильная палочка, золотистый стафилококк и респираторные вирусы. Но следует обратить внимание, что в данном спектре не представлены грамотрицательные энтеробактерии, которые по некоторым данным типичны для этой субпопуляции больных. Наибольший процент успешной верификации этиологии пневмонии у больных с ХСН был связан с применением экспресс-метода диагностики, а именно теста на пневмококковую антигенурию. Респираторные вирусы идентифицировались методом амплификации нуклеиновых кислот. Конечно, столь небольшой объем выборки не позволяет объективно судить о реальном спектре возбудителей пневмонии у пациентов с хронической сердечной недостаточностью, но результаты данного исследования подтверждают низкую информативность культуральных методов у данной категории больных и необходимость более широкого внедрения в рутинную практику экспресс-диагностики. Рентгенологическое исследование остается одним из самых точных методов диагноза внебольничной пневмонии. Однако рентгенография органов грудной клетки в стандартном режиме, особенно при наличии билатеральных инфильтративных изменений у пациентов пожилого и старческого возраста, может быть недостаточно информативна. Данный факт подтверждает исследование по выявлению причин двусторонних инфильтративных изменений в легких. По его результатам видно, что у 54,5% данных изменений причины были кардиогенные, то есть развитие кардиогенного застоя, венозного застоя в системе малого круга кровообращения. Остальные 45,5% данных инфильтративных изменений были обусловлены некардиогенными причинами, из которых 80% приходилось на внебольничную пневмонию. Внедрение в рутинную клиническую практику метода мультиспиральной компьютерной томографии позволило значительно повысить уровень диагностики внебольничной пневмонии, особенно у пожилых пациентов. Так, при сравнительном анализе диагностической ценности обеих методик у 58 лежачих пожилых пациентов с клиническими симптомами инфекции нижних дыхательных путей было показано, что клинический диагноз небольничной пневмонии выставлен ошибочно практически в 50% случаев. При этом при проведении рентгенографического исследования чаще имело место гиподиагностика, а не гипердиагностика, 35 и 17% соответственно. При выполнении мультиспиральной компьютерной томографии в случае сомнительного диагноза пневмонии он, как правило, подтверждался в сравнении с исключением данного диагноза 67 и 33% случаев соответственно. В исследовании, проведенном
вне антимикробной химиотерапии, диагноз внебольничной пневмонии, выставленный клинически, подтвердился методом мультиспиральной компьютерной томографии ровно в 50% случаев, из которых у 10% пневмония не была верифицирована при рентгенографии органов грудной клетки, у остальных 50% больных с исключенной внебольничной пневмонией при мультиспиральной компьютерной томографии 4,3%. Этот диагноз был поставлен исключительно клинически, а у остальных 45,7% выявленная при рентгенографическом исследовании пневмоническая инфильтрация впоследствии не подтвердилась. Системный воспалительный ответ у пациентов с пневмонией на фоне хронической сердечной недостаточности может быть выражен слабо или отсутствовать. При этом, несмотря на достоверные различия между уровнем лейкоцитоза в обеих группах, авторы данного исследования не рекомендуют использовать этот параметр для дифференциальной диагностики этих двух заболеваний вследствие выраженной вариабельности значений показателя. В исследовании, проведенном вне антимикробной химиотерапии, не было получено достоверных различий между уровнем лейкоцитоза у больных с небольничной пневмонией и компенсацией хронической сердечной недостаточности. При этом даже у пациентов с небольничной пневмонией уровень лейкоцитоза не достигал значения системного воспалительного ответа. Учитывая недостаточную эффективность методов рутинной диагностики внебольничной пневмонии у пациентов с хронической сердечной недостаточностью, все больше актуальность приобретает количественное определение сывороточных биомаркеров воспаления. В частности, для дифференциальной диагностики может использоваться С-реактивный белок, уровень которого у пациентов с внебольничной пневмонией достоверно выше, чем у пациентов с хронической сердечной недостаточностью. При этом в исследованиях, проведенных в НИИ, средние показатели уровня С-реактивного белка были относительно невысокими и не достигали общепринятого в популяции диагностического уровня для внебольничной пневмонии, то есть 100 мг на литр. Повышение уровня С-реактивного белка у пациентов с хронической сердечной недостаточностью согласуется с данными литературы. При проведении регрессионного анализа была подтверждена высокая диагностическая ценность С-реактивного белка для дифференциальной диагностики пневмонии у пациентов с хронической сердечной недостаточностью, так как площадь под рог-кривой для данного показателя превысила 0,9. При этом было предложено пороговое значение в 28,5 мг на литр с оптимальным, на наш взгляд, соотношением чувствительности и специфичности, которое составило 85,7 и 91,4% соответственно. Аналогичные результаты были получены при исследовании прокальцитонина, концентрация которого достоверно превышала его уровень у пациентов с сердечной недостаточностью. Данные результаты позволяют также позиционировать этот маркер как потенциально перспективный для включения в диагностический алгоритм дифференциального определения внебольничной пневмонии и декомпенсации хронической сердечной недостаточности. При проведении регрессионного анализа также была подтверждена достаточно высокая диагностическая ценность прокальцитонина, хотя значения площади под рог-кривой для него были несколько ниже, чем для С-реактивного белка, и составили 0,8. Однако получить приемлемый уровень пороговой концентрации для дифференциального диагноза не удалось, так как при достаточно высокой и адекватной уровне чувствительности резко снижался показатель специфичности. Специальных стандартов лечения пневмонии у пожилых пациентов с хронической сердечной недостаточностью не существует. Современные международные рекомендации свидетельствуют о необходимости использования той же тактики системной антибактериальной терапии в данной группе, как и в субпопуляции более молодых больных. В амбулаторной практике следует помнить о том, что данные пациенты относятся к второй группе риска и назначать препараты
предложенные в рекомендациях. При лечении пациентов в стационаре могут использоваться различные режимы антибактериальной терапии. В связи с этим встает актуальный вопрос о эффективности и безопасности каких-то отдельных режимов. Но, к сожалению, из сравнительных исследований по оценке вариантов антибактериальной терапии в стационаре у пациентов с хронической сердечной недостаточностью также не проводилось. Однако, с учетом результатов этиологической верификации, мы можем, наверное, также с определенной долей вероятности экстраполировать эти результаты на пациентов с внебольничной пневмонией пожилого возраста, имеющих различную коморбидную патологию, в том числе хроническую сердечную недостаточность. В данном исследовании как раз представлено сравнение летальности и продолжительности госпитализации при тяжелой пневмонии у 1989 больных с средним возрастом 74 года, наличием в анамнезе хронической сердечной недостаточности у 27%. При сопоставимом уровне 30-дневной летальности продолжительность госпитализации пациентов, получавших комбинацию бета-лактам и макролид, была достоверно ниже, чем в группе больных, лечившихся комбинацией бета-лактам и фторхинолон. В другом исследовании, включавшем 202 больных средним возрастом более 80 лет, с наличием в анамнезе патологии сердечно-сосудистой системы у большинства больных, была показана несколько более высокая клиническая эффективность эртопинема в сравнении с другими режимами антибактериальной терапии. В заключение следует отметить, что диагностика внебольничной пневмонии на фоне хронической сердечной недостаточности сопряжена с объективными трудностями, к которым относятся сходная клиническая картина заболеваний, невыраженный системный воспалительный ответ и недостаточная информативность рутинной рентгенографии. Низкая микробиологическая верификация диагноза пневмонии требует более широкого внедрения в рутинную практику экспресс-методов диагностики. С-реактивный белок является наиболее перспективным сывороточным биомаркером воспаления, позволяющим оптимизировать алгоритм диагностики внебольничной пневмонии при сердечной недостаточности. И стратегия системной антибактериальной терапии внебольничной пневмонии должна учитывать особенности рассматриваемой субпопуляции больных, но в целом соответствует общепринятым рекомендациям. Благодарю. Спасибо большое.